Как же избавиться от кашля, от боли в горле, от симптомов простуды, от головных болей? Приветствую вас, друзья! С вами Наля Беляева, представитель бренда «Сибирское здоровье». И сегодня поговорим о таком мега шикарном бальзаме широкого действия «Корень». Я его использую очень давно и могу поделиться, что он очень помогает и очень действенно для облегчения дыхания, когда насморк, когда простуда. Намажьте грудь легким движением, и все проходит. При симптомах простуды в таз наливаете литра 2 горячей водички, так, чтобы терпимо было, 20-30 капель бальзамчика такого, 10 минут, 15 минут держите в воде, насухо вытираете, одеваете носочки и ложитесь спать. Все, на утро все проходит. При интенсивных тренировках также применяется, у кого кто занимается спортом, поясницу, суставы намазали, и все проходит. Ну, действительно действует. Когда у вас повысилась температура, было у меня такое, намазала всю, и поясницу, и грудь, и укуталась в одеяло, все. Также действует. И так повторять 2-3 раза в день. При кашле или боли в горле также натирать грудь